зовут Виктория Перминова. Я пишу стихи для детей. Несколько стихотворений я вам прочитаю. Котенок. Учила мама кошка сыночка умываться, быть чистым и красивым, и лапкой утираться. Котенок долго мылся и лапкой утирался, но все равно, как ночка, чернехоньким остался. Отмылся только бантик на шейке у кота. Еще отмылась звездочка на кончике хвоста. Первая прогулка. Утки плавают по речке. Мама учит их нырять. Расплываются колечки. Раз, два, три, четыре, пять. Это первая прогулка, как бы их не потерять. Беспокойство мамы утки можно каждому понять. Все утята к нам подплыли, мы старались не дышать. Мы их хлебушком кормили, раз, два, три, четыре, пять. Кря-кря-кря несется громко, мама кличет их опять. И запомнится надолго. Раз, два, три, четыре, пять. Сказка. Как-то в лес вселилась сказка, и серебряной краской все вокруг украсил дед, оставляя самый след. Мчится тройка с бубенцами, и летят, как вихрь, сани. Колокольчики дин-дон, всюду слышат перезвон. Вот березки дружно встали все в серебряной вуали. С голубым отливом ель также замела метель. А у сосен на макушке заблестели завитушки. Затаил зеленый бор на ветвях резных узор. Дед Мороз не зря старался, каждый день в санях катался. Сказки нет без волшебства. Лес оделся кружева. Динозавры. Жили-были динозавры 10 000 лет назад. И в своих любимых таврах не видали снегопад. Жили в море и на суше, там, где пальмы и жара, фантазирует Андрюша. Для него это игра. И сугробов не видали 10 000 лет назад. Никогда не одевали елку в праздничный наряд. Динозавры, крокодилы, обезьяны, бегемот хороводов не водили возле елки в Новый год. Жили-были динозавры там, где пальмы и песок. Охраняли свои тавры, свой уютный. Утро с Пушкиным. Себе я кофе наливаю, коту тарелочку ухи, погромче радио включаю и слышу Пушкина стихи. Со мной снова лукоморье, мурлычет песнь ученый кот, плывет лебедушка по взморью и злого коршуна клюет. Промчались годы незаметно, как птицы в облаках паря. Опять ко мне приходит детство, с ним 33 богатыря. Язык волшебных сказок ярок, у повестей и у поэм, каким прекрасным был подарок детишкам, да и взрослым всем. Простыми русскими словами научат сказки детвору любить природу, папу с мамой. Научат правде и добру. Ракушка. Большую ракушку я с моря привез и к уху ее аккуратно поднес. А море в ракушке бурлит и клокочет, как будто на волю все выпрыгнуть хочет. Соленое море в ракушке живет и песни морские своим не поет. Держу я ракушку в руках осторожно, и выпрыгнуть морю никак невозможно.
массовар. Что же варит массовар утром для Матвея? Может, делает отвар из травы шалфея? Может, варит он компот или кисель из сливы? Громко песенки поет поутру на диво. Замечательно поет массовар Матвейке. Паром дышит, воду льет, носом, как из лейки. Кто не знает массовар, медный и шипящий? Это просто самовар на столе стоящий. Песенка ежика. Я веселый колобок, у меня колючий бок, кругленький, колючий, покачусь я скручи, по лесам ходил, ходил, ягоды, грибы носил. Не боясь лисицы, я несу гостинцы мишкам и зайчишкам, малым ребятишкам, маленькой Елене ягодку спелее. Виктория Перминова. Я рисую мир особый, я рисую мир особый, я рисую мир иной. Если хочешь, ты попробуй рисовать его со мной. Нарисуем лес и горы, Васильков глаза воржи. В нем не будет войн и горя, лести, зависти и лжи. Заметет зима пороши, не на шутку, а всерьез, в нем поселится хороший добрый Дедушка Мороз. Нарисует лед на речке и узоры на стекле, дым сиреневым колечком расстилая по земле. Летом звезды в небе синим будут весело мерцать. Я хочу свой мир счастливый по-волшебному создать. Виктория Перминова. Неваляшка. Купили мы Юляшке в подарок неваляшку. Играть дочурка просится, и спать совсем не хочется. И неваляшка встала, лежать она не стала. Стоит и чуть качается, задорно улыбается. И спать совсем не хочет, встает, звенит, хохочет. Домовенок. Жил в деревне домовенок. Был забавный, как ребенок. Сказки всем рассказывал, чудеса показывал. Летом на машине ездил по малину, угощал детишек, девочек, мальчишек. Угощал и гнома, и щенка у дома. Добрый домовенок, круглый, как бочонок.